Ребята, наконец-то! Всем большой привет! Я уже не знаю, который мы день на даче. Это уже, наверное, третий, нет, наверное, четвертый. В общем, я несколько дней не снимала, потому что у нас была ужасная погода. У нас целый день был дождь, холодно. Мы сидели просто вот тупо дома за компьютером, работали, полили камин. Потому что было очень холодно, Дейзи мерзнет, мы все мерзнем, в общем, поэтому снимать нечего было, вот совершенно нечего, просто сидели дома. Поэтому, как только у нас немножко погода наладилась, я не скажу, что она сегодня прям какая-то супер, но, мне кажется, намного лучше. Поэтому, как только наладилась, я уже решила вам поснимать. Вон бегает наш Гавкун, даже сегодня какое-то есть солнышко, но, не знаю, такой ветер какой-то холодный и не сильно... Тепло, жарко. Я пока, конечно, в майке стою, тут еще в шортах. Но вот как-то так. Поэтому извините, но каждый день мне не получилось просто снимать. Я бы, конечно, хотела. Мы просто сидели дома. Вообще был такой дождь. Сегодня, кстати, с утра была вообще гроза. Но я надеюсь, что после грозы хоть как-то поднимется температура. Я смотрела опять же по прогнозу, который нам всегда обещают, что будет тепло 20 градусов, 20-22, даже до 25. Ну, конечно, не знаю, это вилами по воде писано. Посмотрим. Сейчас у нас, конечно, тучи. И, возможно, опять будет сейчас дождь. Но вот хоть какое-то есть солнышко. Так что вот, как только у меня появилась возможность, я сразу же берусь за камеру и для вас снимаю что-то интересное. Смотрите, мои еще цветочки тут стоят. Уже, правда, не, еще пахнут. Надо, кстати, поменять им воду. Сегодня решили приготовить, наверное, лаваши, шаурму сделаем. Эти дни как-то особо ничего не готовили, доедали то, что у нас было. Сварили пельмени в один вечер, так что вообще как-то мы тут немножко так подрасслабились. С интернетом у меня здесь, конечно, проблемы, как есть, так и есть. Я уже списывалась с МТСом. Не знаю, буду что-то решать, смотреть. Мне там сказали кое-что поменять, сделать. Как-то они меня переподключали к интернету, отключали. И я сейчас немножко смотрю в операторах сети, переподключилась обратно к МТС. И сейчас вот смотрю, меняю либо 2G, либо 3G, либо чтобы сеть была LTE 2G, 3G. И не знаю, сейчас поставила вот на 3G. И вроде бы смотрю, у меня видео довольно быстро загружается. Осталось полчаса, а видео такое большое тут вроде бы идет. Потому что до этого у меня полдня висело, и я не могла просто выгружать свои видосики. Как вы знаете, без интернета никуда. У нас все в интернете, все с интернетом, поэтому интернет для нас здесь самое главное. Мы еще с ними списывались, они будут проверять, я писала заявку, они мне должны дать ответ в течение, там, не помню, 10 дней или недели. И будут вообще смотреть, что здесь вообще происходит у нас. В общем, как только они мне дадут какой-то ответ, я вам обязательно расскажу. Потому что у нас здесь, на самом деле, очень много людей, много дач, деревня рядом. То есть мы не в какой-то глухой забитой деревне, да, где ничего нету. Здесь и дорога рядом, трасса, и куча людей, и деревни. И почему такая плохая связь, я вот просто понять не могу. Поэтому я им написала заявку такую, накатала, долго мы общались. Написала, накатала, они мне должны дать ответ и посмотрим, потому что с каждым годом вот реально все хуже и хуже. Здесь стоит вышка, но что с этой вышкой непонятно. Либо не хватает мощности, либо там что-то накрывается. В общем, не знаю, пускай разбираются. Написала точный адрес. Так что будем ждать ответ. Сейчас хочу что-нибудь позавтракать, точнее умыться, привести себя в порядок и потом будем завтракать. Я уже нам завтрак готовлю. Вот такая вот лепешка, тортилья. Здесь будет курочка, остатки, сыр и яйцо. Сейчас все заверну и получится вкуснота. Оба-на, пока я тут готовкой занимаюсь. Смотрите, какая туча. Сейчас опять дождь пойдет, блин. Там вообще все черное. Неужели опять будем дома сидеть? Ой, зря радовалась, а. Вот наш завтрак, что у меня получилось. 2 таких лаваша, можно сказать. В общем, очень вкусно, сытно. И кофеек. Так что будем завтракать. Нам приятного аппетита. И за окном все серое. Греемся. Ира тут наколол дров, чтобы были потоньше. И говорит, чтобы я училась разводить костер. А то в прошлый раз на даче я мангал, наверное, разводила минут 40. И здесь
недавно тоже разводила минут 20. Говорит, что накидала толстых, да, поэтому ничего не разожглось. Пол коробки спичек, пол упаковки бумаги для рожек. Спустя полчаса камин был затоплен. Вот, и очень хорошо горит кора березовая. Давай. То есть кору березовую можно вообще сразу подпалить. Ложу так. Дальше. Дрова, давай. Все, вот дрова. Сколько ложить сюда? Вот так, по домикам, да. Бери такие не сильно толстые, лучше, видишь, ложи их так, чтобы по высоте он было. Нет, вот этот по высоте лучше ложи. Какая разница? Ну, во-первых, ему тут больше, ты же бумагу будешь сувать, и кора кверху, кора больше захватится. Так? Да, кору как бы давай ложи следующую. Только потоньше возьми, тоже смотри, тоненький есть. Возьми тоненький. Да. Хватит? Ну, можно, знаешь, как все сделать, чтобы еще было лучше? Ну. Вот так вот ложить, видишь, так как они тут не сильно широко, ложу так вот типа наискосок. Ну. Вот так вот, видишь? Вот, еще вопрос в том, что дрова-то не поколоты. Вот, например, мне нужно распалить, и все, я же не буду стоять их колоть. Вот. Ложатся уже какие есть. Потом, в том-то и проблема. Потом берешь дальше вот так вот, к примеру, один раз. Угу. Ну, можно, да, вот второй. Не, ну ты ж смотри, ты ж логически думай, огонь будет идти, значит ложи сюда поближе. Ой, господи. За Так? центр, вот. И потом потолще, который у тебя на низу, потолще уже ложи сюда. Угу. А потом, когда это разгорится, уже толстое ложи. Угу. Хорошо. Вот. Теперь что нужно сделать? Бумагу взять. А открыть? Не нужно этот? А, ну открыть, если не открыто. Открывай. Открывай, если не Нет, ты иди открывай. Если не открыто. У нас открыто. Вот, и открыто же, Юр. Что ты меня? Да, хорошо. Берем бумагу. У нас здесь Стиля будет чиркать 3 дня. Хватит? Конечно. Да? Да. Полпачки всего. Так, где наши спиченьки? Ой, чуть не упала. Оп. Огонь. Оп. Думаешь, разгорится? И в центр кидай спичку. В центр закинь ее. Туда, да. Вон она упадет и там. Ну вот смотрим, сколько ты тыркалась раньше по времени? Полчаса говоришь? Полкоробка спичек? Угу. Сейчас посмотрим. Одна спичка, да, у тебя ушла? Ну да. Одна спичка. И сколько? 3 листка бумаги. Ой, какой огонь сильный. Ты видишь, какой сильный? Угу. Ой. Тихо, Дес. Хруст пошел. Ну. Когда идет хруст, все, значит, пошло дерево гореть. Ну, сколько времени заняло у тебя это? 5 минут. Ну, полностью все. Ну. Все загорелось? Может, это не видишь? Ура! Ура! Это было сложно? В прошлый раз это было сложно, да? Да. Дейзи, перестань гавкать. Тоже радуешься, что ли? Ну, видишь, Как а сейчас... тепло. А сейчас все, видишь, как быстро горит? Но тогда не было этих наколотых тоненьких, поэтому, Но. видишь, ты толстых наложила. Да, я толстых наложила и... Меня Один рядом всё. не было, был на рыбалке, чтобы тебе Будет наколоть. теплота. Ты мерзла. Значит, это ты виноват. Ну, а теперь видишь, сколько там наготовил себе, вон. На 2 раза. Хватит. Тебе еще на 2 раза хватит Ну. потом тут распалить. Вот, а потом, когда это вот сгорит, начнешь вот эти ложить потолще. Ага, хорошо, все поняла. Вот мы дождались, да? Ой, Дейзи, не лети, не лети. Блин, опять что? Ой, Юра! Юра! Ой! Промокнешь! Ой, все весь мокрый за 3 секунды. Дейзи, стой! Гляньте только на это. О, бог ты мой. Да. Да. Дейзи,
Бабах. Угу. Весело, весело. Грибной дождь, грибной. О. Ух, все, пошли опять домой. Лесоруб пришел. Лесоруб. Дровосек. Посмотрите, принес что-то. Заготовил, чтобы дождь не начался. Она. Молодец. У нас пока тепло, кстати. Здесь сколько показывает? Ой, Юр, почти 19 здесь. Потому что ты готовила. Ну, да-да-да, готовила и все. У нас тут такая темнота, сейчас всего лишь 3 часа, а на улице вообще как будто бы ночь. Решили распалить камин, немножко погреться. Вот он, наш вечный огонь. Тепло так идет, хорошо. О, вот это да, гром гремит. Ух. Ну не зли. Ну не зли ее. Юра, нельзя у собаки забирать. Нельзя у собаки забирать. Мотоцикл завелся. Да в рот еще к ней залезь, ну. Ай, господи. Не знаю, чем заняться. Вот не знаю, чем заняться. У нас уже немножко посветлело. Дождь прошел. И хоть можно выйти на улицу. Даже какое-то солнышко еле-еле пробивается. Что он делает? Объясните мне. Ну, Юра, ты есть... Это... Юра! Ну, смотри, что ты сделал. Ну, что ты за такое, ага? Ну, конечно, ты сейчас ее ударишь. Юра сейчас как по носу даст ей. Ужас, человеку нечем заняться. Сидим тут дури. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, как ты побежала. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, Дызюнь. Она боится тебя. Иди сюда. Все, давай иди уже делать... Иди сюда. Кушать. Я уже Юре говорю, иди давай делать кушать, потому что уже... Иди сюда. Иди сюда. 5 часов, начало 6, мы еще ничего не кушали, как всегда. Не получается у меня прийти к нормальному питанию. Вообще никак. Иди сюда, не бойся. Дезюха, давай. Юр, давай иди делай. Убегает от тебя, блин. Хотим сделать лаваши. Лиля, иди сюда. Зачем? Смотри, как лапки. Да блин, я хочу себе чай сделать. Юра! Смотрите, что он делает с этой собакой. Юра, ну Юра, ну что ты пугаешь? Ну не знает, куда деться. Беги ко мне, дочка, беги, убегай, убегай от него. Убегай, убегай. Бегай. Мы, кстати, постелили здесь ей пеленку. Ну, на всякий случай, мало ли там захочет в туалет. Но прибежала. Но она не ходит здесь. Ходит на улицу, просится, ждет. Юра! Ну что ты за человек такой? Она даже хочет выбраться. Смотрите, эту дверь. Хочет выбраться. Думает, сгинь ты от меня, отстань. Она готова уже на улицу убежать от тебя. Ужас, ужас. Смотрите, что делает. Издевается над собакой. Юра! Беги, Дейзи, беги, беги. Убегай от него. Убегай. Беги сюда, беги, беги. Беги, беги. Беги, беги. Она уже на улицу готова выбежать. Ждет защиты моей. Беги, Дызюлька, беги. Пока они там бегают, я себе сделаю чай. Взяла вот этот вот шиповник. То, что не чай, а напиток. Он немножко кисловат, в общем, на любителя. Поэтому я немножко добавляю сахара сюда. Все заливаем кипяточком. И все. Можно будет пить. Как раз такую погоду холодную. Нужно нам витамины, чтобы не болеть.
Пьем, в общем, вкусный чаек, греемся. Не знаю, как Юра пойдет тут сейчас палить мангал на улицу. Дождь то начинается, то заканчивается. В общем, полчаса идет, потом 5 минут не идет, потом 5 час идет, 5 минут не идет. Все вон мокро. Мы, кстати, так на улицу не выходили. Сидим дома, но нужно сейчас уже готовить, кушать. Хотим пожарить курочку, лаваши, а курицу будем делать на мангале. Поэтому Юра сейчас пойдет мокнуть и готовить нам вкусноту. Юрасик, ну ты как? Нормально. Дождь идет, бедняга. Мама сейчас звонила с Минска. Стоит, сказала, палит. что еще солнышко, вообще классная погода. Да, Она говорит, ждите, сейчас к вам придет. Говорит, так тепло, говорит, так классно, солнце светит. нифига себе. Мы Мы, попались после дождя. начали. мы от Минска находимся 50 километров где-то. И представляете, у нас дождь вообще здесь не прекращается, а там солнце. Мы будем надеяться, что к нам тоже придет. Это идет от того, что дождь надоел. Капает и капает. Ты там не промок? Может, зонтик возьми? Бедняга стоит, палит, чтобы мы покушали сегодня вкусно. Че, бедняга? Под дождем вырасту. Ага. Вширь или в высоту? Так и так. И так, и так. Ага. Стан высокий. Он где-то там, наверное. Волосы выросли. Солнышко. Ага. От радиации нашей белорусской вырастут у тебя волосы. Угу. Смотри, чтобы еще меньше не стало. О, где-то там оно нас ждет, как птица поет. О, круто. В общем, как-то мы приехали не очень удачно. Я вот сейчас сижу и говорю, Юра, может, нам было бы еще сидеть дома неделю в Минске. Он говорит, а что там сидеть, тоже холодно. А вон, кстати, птица на дереве, о, полетела. В Минске бы сидели, тоже холодно, обогреватель бы этот вечно топили. А так здесь, типа, на природе, на воздухе, ну, просто что никуда не выйти, потому что все мокрое, дождь. Мы практически никуда и не ходили. Вот только сидим и выбегаем в душ и в туалет, потому что все на улице, так никуда не походишь. Мокро, холодно, сегодня еще как-то более-менее. Вот, а предыдущие дни был вообще жуткий холод. Капец просто. А у нас-то дом летний, все не отапливается. И на кухне здесь холодно. Изюха. И в комнате холодно, а здесь вообще такая холодина была у нас всегда. Сейчас хоть с утра было солнышко. Можно было немножко погреться. Смотрите, какой милый кофеек меня тут ждет. Юрка сделал и сердечко. Ой, как мило. Спасибо. Смотрите, какая погода спустя 15 минут. Небо чистое, светит солнышко, надолго или нет, непонятно, но факт, то, что оно есть, пришло к нам. Надеюсь, что дождь не пойдет. Как раз вот Юре повезло. Там все горит. Можно готовить. Вон дети кричат. И уже процесс начался готовки. Я даже, походу, сегодня смогу вечером на рыбалочку пойти. Может быть, если такая будет погода. А то есть сколько уже? 5-й день здесь, да, или 6-й? Не Ни знаю. разу на рыбалку еще не сходил. Ну да. Я вот говорю, что снимать особо нечего, потому что сидим целыми днями дома, греемся. Так что вот так вот, как-то так наши дни проходят. Он Юра капусту подготавливает. Это шашлык, я уже замариновала. Лавашек. И еще там несколько ингредиентов будет. Я тем временем варю компот. Давно хотела, и все никак руки не дошли. И делаю нам на перекус пока вот такой вот тостаду с томатом. Да, тост с томатом, тостада с томатом. Покупали мы вот такой вот батончик длинный. И его нужно поджарить на сухой сковороде. Разрезать напополам, поджарить на сухой сковороде. Томат, оливковое масло, соль. В общем, я уже вам показывала эти тосты. Сейчас приготовлю. И увидите, какие они получаются красивые, а главное, безумно вкусные. О, что-то будет, что-то будет. Какие красавцы. Так даже жалко как-то в лавашек крутить, да? Ну да, да не. Вкуснота будет. Ням-ням. Оливковым маслом сбрызгиваем. Сверху тертый томат и соль. И это вот такая вот вкуснота. Я вам рекомендую попробовать. Просто за уши не оттянуть. В общем, у нас такой перекус готов.
Пошли мы пробовать. Ням-ням, просто. Я вам от души рекомендую приготовить эти тосты с томатом. Тем временем мяско уже готово. Осталось сделать всю начинку и будем крутить лаваши. Это будет наш ужин, а это у нас будет наш типа мини-обед. Что-нибудь скажешь? Свой отзыв? Не хочешь так вкусно, что слов нет? Без комментариев. Трескаем. Лица мужского пола не сводят глаз с танцпола, а я там гордо танцую одна. Между нами километр, но почему с тобой до счастья не дотяну? Причин много, покажи одну. Процесс идет. Юра уже один лавашек сделал. Буду сейчас пробовать. Здесь вся начиночка. Ой. Так что, мне тебя не ждать, пробовать? Давай, начинай. Да? Ну, сейчас. Заворачивает. А я уже заценила. Вкусненький. Класс, Юр, молодец. Еще был лаваш. Нормальный, да? Только какой-то купили. Очень тонкий. Ой, вкусно. В общем, ням-ням. Покажи, какой. О, красавец большой. Класс. Прогулка по следы. Смотрите, как погода у нас меняется. Офигенно, солнышко. Давай. На улицу хочешь? Конечно, это же не улица. Дена, не успеваю за ней. Гуляй, гуляй. Полетела, полетела. Гуляй, гуляй. На даче бегает, это она не гуляет. Дейзи! Я тебя сейчас шагом, смотри, довольна. Куда полетела? Угу. Там это не улица, у нее только тут улица. Пометила. Она быстро тут бегает. Угу. Сжигает свои калории, которые наела, сырные, да? Да. Ой, господи, что у нас тут за военные действия? Полетел вертолет. Так громко. Капец. Дюна. Что, очень низко полетел? Ну, так жужжал громко, вообще капец. Страшно. Красок. А теперь, дорогая жена, обрати внимание, что я приготовил себе на сегодня покушать, на завтра покушать. А где грязная посуда? Это он мне говорит. Где грязная посуда? Где? Вон, помыта уже. Перемыта сразу вся, потому что в процессе, пока я готовила, сразу мыл. Молодец. Ну, Так цены почему тебе после нет. тебя остается море посуды? Потому что у меня посудомоечной машины нет. Так и у меня нет, однако, видишь, как чисто всё Нет, после ты меня. посудомоечная машина, поэтому все чисто. А мне пока не будет посудомоечной, нет, не будет. Красивое небо, темнеет уже. Класс, надеемся, будет в ближайшие дни эти, которые у нас тут без дождя. А что ты выпил втихаря от меня? Что это ты втихаря выпил? А? Юра, тихаря. Тихаря. 54 градуса. Ой! Прикинь, выпиваешь, и так заходит, лучше, чем белорусская водка, которая 40-градусная. А ты что, водку любишь, что ли? Я водку вообще ненавижу. Мне от нее рыгать хочется от этой белорусской, блин, фу. Этот спирт и силовый. Аж как-то так... Угу. Лучше самогоночку. Самогоночку, виски, Угу. ром. Угу. Дызюнка у нас за целый день набегается, потом отлежит на диванчике, отдыхает, да? Скажи, устала? Набегалась, нагавкалась. У нас вечерком, как всегда, камин. Такая приятная атмосфера, горит огонь, тепло. Класс, этот треск от дров. Вообще кайф.
Юра тут поляну накрыл, смотрите. У нас тут все светится. Уже показывала. О, бегуночек, наш бегуночек бегает. Конь горит. Класс. О, пати будет. Смотрите, что у нас здесь будет. Романтик. Правда, под дождем. Опять пошел дождь. Такой мелкий, противненький. Свечки запалил. Ух ты, смотрите, какая вкуснота. Ой. Фруктики. Нарезал все. Сейчас Юр хлебушек намокнет. Ничего страшного, мы его скушаем так немного. О, огонь, ну молодец. Позвал, не, там сидела, смотрела свой сериал. Меня позвал. Говорит, идем. Ух, класс. Там у меня пледик. Качелька, пледик. Тут мы Там пожарим сидеть. сальце, с тобой посидим. Тепленько. Угу. Пожарим Ой, видишь, сальце, свечки задувают. перекусим так что-нибудь. Потом пойдем на качельку покатаемся, музычка он играет. Ага, если дождик не начнется. Судя по всему. Дождик мелкий мы под навес. Ой, противный. Так что у нас сегодня будет хороший вечерочек. Слышите, как это гудит? Я думаю, вам слышно. Хоть электричка от нас далеко, очень далеко, я не знаю. Там в районе 10 километров, наверное. Но очень слышно. Да там больше. Ты же идешь напрямик, а так объезд. В общем, короче, около 10 километров от нас электричка. Прям за трассой, там, через лес. Но ее очень слышно. Ночью особенно. Капец вообще. Небо такое, дождь немножко утих. А мы тут все продолжаем наше пати. Кусочек поправим его. Сейчас поджарим сальце. Знаешь что? Лука-то не нарвали мы. Я сейчас схожу, нормально. Дейзи, перестань, все Нет, хорошо. это не надо, на вечер мне не надо. В следующий раз. Целоваться будешь с кем-то Ну. перед сном? А вдруг? А вдруг? А вдруг надеешься, что мозолик? Так, у меня тут дым. О, вообще электричка, слышно, капец. Вот вчера она шумела, видишь, ты спрашивала, что такое шумит. О, Дым, я, кстати, заметила, что он всегда в одну сторону. В этом. Все, ты пожарила? кусочек, да, чуть-чуть. Что тут жарить? Видишь, как я хорошо нарезал, что Ай, не долго жарить. красавчик мой. Какой аппетитный кусочек. Блин, я сейчас вся задымлюсь и буду вонять. Почему он так задымелось все? Сейчас я подпалю костер. Ну что, пробуем, господа, да? Огнище. Огнище. Слов нет. Это что за новое слово? Нежно сказать бесподобно. Огнище. Это что такое? Огонь, огнище, ну типа, вау. Огнище. Это что-то новое. Да, И смотри, продолжаем. дождь перестал, да? Мгм. Дождь перестал, и вон у нас какое небо, месяц виден. Следующий. И, кстати, вот виноград такой вот обскублен. Такое чувство, что сейчас осень. Ты для меня все сделал? Вот как здесь смотреть за питанием? Ну, вообще же никак не смотрится. Тут такая поляна накрылась. Все. Небо, огонь. Кто буянит? Моя вилка упала. Она только одна и есть. Помыть надо. Все, побежала мыть. А ты чего, Дейзи?